Рада вітати вас на каналі «Ясно бачу» з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку найкращий астролог не лише України, а й всього світу Влад Рос. Вітаю! Да, дорогі друзі, це знак качества, тому підписуємося на мій канал, а також заказуємо натальні карти, годові соляри. Силочка під описанням цього відео. Влад Рос, у мене завжди к вашим услугам по вайберу, по ватсапу. Дуже легко зі мною зв'язатися і заказати. А, владе, ну що, розпочнемо. Курськ, що ж відбувається в Курську? Це провокація росіян, чи все таки наші наступають? І якщо так, яка ж ціль цього наступу? Ми хочемо просунутись вперед і справді захопити атомну станцію, чи у нас якісь інші цілі? Ні, на саме головне ціль, конечно ж, обмінять республіки. Народные республики, Курская Народная Республика да, и Белгородская Народная Республика. Дорогие друзья, скоро мы туда тоже войдем. <свят> <Да>. <свят> и, возможно, тоже до для, для Белгорода вплоть. А главная задача, это, конечно, взять столицы этих областей, Курск и Белгород. Это очень важная задача. Где-то мимоходом завладеть атомной станцией, да, чтобы ее обменять потом, а, значит в конечном итоге на Запорожскую АЭС, и чтобы не было никаких атомных взрывов больше никогда, чтобы нас никто не пугал. А, ну и поменять, конечно, Донецкую и Луганскую область на Белгородскую и Курскую область. Видите, мы еще в Белгородскую не вошли, но я вам делаю презентацию, дорогие друзья. Ну а Курск, он всегда же, в общем-то, был украинской частью, да. А, ну и Суджа, видите, как даже слово Суджа, это первая столица Украины, да, когда они, помните, тогда в 18 году решили освободить нас вот, в очередной раз от нашей независимости, чекисты пошли на нас, да, и первая столица была не в Харькове, а в Судже. Это чисто украинский город, мы просто его отвоевываем. А это суд Божьего дня в переводе, ну, кто не знает. Взял Суджу, взял газосчетчик, да, и ты уже все во власти всего и даже всей газотранспортной комп компании есть такая «Газпром», ты теперь владеешь фактически ею нету у них этого суджа нету газораспределения понимаете в чем дело они даже не будут знать сколько они на запад отправляют вообще э, это самое газа а мы можем так подкручивать теперь как нам удобно что э, там они там допустим миллион куб кубометров переслали за определенный какой-то срок, а мы скажем полмиллиона только было. В чем дело? Ничего не знаю, в эти руки ничего не крали там и так далее. Цены мы. Да, цены мы. задача. Наша главная задача, конечно же, в августе как можно дальше продвинуться. Наша важная, самая важная на данный момент задача это завладеть курской атомной станцией. Дорогие друзья, кто не знает, осталось 20 километров до нее дойти. Владе, але ж дивіться, як же ж так це планувалося, тому що зараз на Покровському напрямку на Донеччині ворог також лютує і також просувається. А ми з цієї сторони, ну як так відбувається? Це якось було заплановано, це якось було відволікання уваги. Чому от так зараз, саме так, от як є? Тому що в нас там теж дуже зараз пекло просто. А вы помните, Зеленский говорил, все смеялись над ним еще в начале года, да, то есть весной где-то он давал интервью, там в начале лета, что у Украины будет контратака, все так смеялись над ним. Да? А, а ну, до речи, до речи, Влада, смеялись над словом в одни из наших с вами эфиров, нам сделали такие зауваження, что... Контрнаступ це не звільнення своїх територій. Контрнаступ це коли ти наступаєш на ворога. І всі ще з нас, навіть з наших з вами ефірів, так багато людей дуже так кидали нам ну всякі такі іронічні фрази, скажімо так. І ось тобі на це були насправді не просто інформація, а так воно і сталося, тому що те, що відбувається зараз, це і є контрнаступ. Це не ну, так, це звільнення наших. Ісконних українських земель, але ж це можна цілком назвати контрнаступом, тому тут ви цілком праві. Ну, це все, все ще цвіточки. А ягодки будуть ще осіб, дорогі друзі. Подчеркиваю, що то буде ужаса в конце 9 конці 10 десятого місяця на луному сонячному затміні в Криму. он тоже станет практически наш. <смех> <смех> Понимаете, сейчас еще и на Белгород мы еще возьмем. Вообще наша главная задача взять большой э, центр э, значит, в Российской Федерации. То ли Курск, то ли Белгород. Если мы возьмем их вдвоем, есть на что менять и подписывать, э, и даже встречаться с двойником Владимира Путина, да, и на переговоры идти, и даже вот на все условия пойти, Обмена Донецкой и Луганской области на Белгородскую и Курскую. Ну, для этого, конечно, сейчас нужно стараться. А почему вы, вы мне спрашиваете, так произошло? Просто именно ровно за неделю до этого всем стало известно и официально объявлено. Джейк Салливан, все вместе с Бьорнсом отправляется в отставку и отправляется в отставку еще туда, значит, и Блинкин, понимаете, все эти чуваки, которые нас сдерживали, не давали возможность нормально воевать, скручивали руки. А сейчас плевать на Манджика Салева. А ты, ты все что угодно можешь говорить ты, ты, ты до 20 января тварь осталась продажная которая всю информацию отправляла через Берса в Москву почему у нас получилась такая мощная супер классная контратака э, на, на Курскую область потому что тварь Соливан ничего не знал, ни ни одна тварь в Америке не знала о том что мы готовим эту контратаку а почему провалилась наша контратака э, помните там э, значит Херсоне в прошлом году заранее было ясно где куда мы пойдем на так и даже сколько нас будет и где это будет. Потому что кто продал нас? Америка, дорогие друзья. И люди, которые сидят на зарплате у Путина, на чувака, похожего на Путина. Да. Вот Джейк Салливан, абсолютно продажная тварь, которая сидит на московских кремлевских деньгах. Вот все, с ним покончено, он закончился, и мы теперь хорошо вздохнули. Нам развязали руки, понимаете, мы... Вайвалі всі до этого зав'язаними руками за спиною. хоть ми хотим, то і делаем, то й тварин. Вот. Дивіться, чого тільки варте варти аеродром в Ліпецьку. Так, ми теж знаємо, що відбулося от е, буквально от на днях, так. Е, і чи будуть ще такі, тобто ми зможемо тепер уражати і ті аеродроми, з яких стріляють в Україні, в Україну прилітають ракети. Ой, дорогие друзья, вы можете все что угодно делать. Вообще, я бы вот честно себя не сдерживал бы нашу армию, да? Не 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 только мы думали о том, чтобы взять Курск и Белгород, а вообще просто пойти на Москву, дорогие друзья. Да, это рискованно, да, это опасно. Но слушайте, черт побери, чем мы хуже, значит, Евгения Пригожина, который организовал очень быстрый поход на Москву. Тем более там у них нету никаких редутов, у них все проряжено там, ничего там нету. Там какие-то молодняк 18 лет, который сдаётся сотнями. Вы же знаете, сколько мы уже в плен взяли? Так, Толки. я я оце хоть моє наступне питання було: як так, така друга армія світу, що 4 солдата взяли за 10 за 5 хвилин 40 там чи 50 людей отак от. Говорят, говорят даже три, ну может четыре. Да. <свят> ну там срочники, а им же бабки не платят, они между собой скубутся. Те, которые вот сейчас на больших контрактах, их ненавидят вот эти старики, которые пришли э, за, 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 в два-три раза меньшие деньги по контракту, и они вынуждены отрабатывать свой контракт по этим несчастным значит, заключенным контрактом с ними. Им никто не платит, как сейчас многим, по 2 миллиона рублей за то, что ты пришел, понимаете? Первые-то начинали вообще там идти за 200 тысяч рублей, это вообще копейки, понимаете? И там а, эти, а, которые вообще это срочники, им вообще они бесплатно там работают, понимаете. Чего им вообще это напрягаться? Поэтому они все сдаются однозначно. Ничего хорошего, нормального в российской армии как не было никогда, так и не будет. Вот эту колонну, которую мы сейчас уничтожили вот буквально вчера, да, это войск, это самый мощный удар атакам сами, просто уничтожение всей вражеской этой колонны в Курской области, там просто все побередило, там уничтожено сразу, дорогие друзья, два батальона, просто уничтожено в жах. А вы знаете, сколько наших людей сейчас находится в Курской области? Только между нами. Семь бригад. Помните, Зеленский говорил, у нас нет вооружения, вот те семь бригад, вот нет для них вооружения и появилось вооружение семь бригад. А дорогие друзья, кто не знает, в бригаде иногда бывает до пяти тысяч человек, поэтому <связан> там очень большое скопление украинцев в Курской области. Владе, дивіться, яка ем, сильна річ, астрологія, да? От я, от ті числа, в яких відбувався цей почався відбуватися контрнаступ. От 8.08, там три вісьмірки йдуть. Да? Тобто, але ці числа стали обернулися силою саме для українців. Тобто там кажуть дуже багато практиків, що е, там от відбувається зараз відкрився якийсь дуже великий портал в ці дні. І як воно все працює саме ось на силу, на міць саме України і української армії. Ну, Я би сказав, що все почалося ще 5 августа. Ровно в цей день став Меркурій ретроградний, дорогі друзі. Хто не знає, це вночі з понеділка на вторник случилось, да? Меркурий стал ретроградный, и что произошло? Во-первых, обвалились рынки во всем мире. Кто не верит в астрологию, верьте, дорогие друзья. Меркурий связан с ценными, бугами, бумагами, финансами. Биткоин рухнул прямо в понедельник. Так, понедельник. так. Nasdaq рухнул там вообще. Люди втратили мільйони на цьому біткоїні. Просто а пам'ятаєте, ви ще також дуже багато людей не вірили. Хочу трошки повернутися до біткоїну, тому що важливо, щоб дійсно люди зрозуміли, наскільки важлива астрологія. Ви ще весною казали, що таке відбудеться, і ви пророкували. Я зараз згадала, що це буде серпень-місяць. І саме Його? про біткоїн, Будь ласка, друзі, передивіться програми. Ясно бачу з Владом Росом, і ви побачите це про Я чітко пам'ятаю, що це десь був березень. начало квітня мы с вами про це говорили. Да, а и чтобы не пропускать подписывайтесь на канал а я Рассказов. Да, и вы всегда будете влагидному Гаю, <laughs> <laughs> с <Тетяну и> <laughs> Вот 5 августа, дорогие друзья, Меркурий стал ретрограммным, а это лучшее время, чтобы отвоевывать земли свои, идти в контратаку и в контрнаступление и чтобы враг был полностью ошелешен, да, я еще украинскую мову. Поэтому, ну а еще и 8 августа Меркурий соединяется с Венерой, да, мы готовы теперь до все переговоры, Венера это, значит, перемовлены, да, какие-то переговоры, Меркурий это всегда мы имеем возможность с кем-то договариваться, ну, меняйте, да меняйте теперь вашу Курскую область на Донецкую, Луганскую, вот, потому что скоро мы будем в Белгороде, дорогие друзья, ну, а взятие, значит, Курской АЭС, она же Курчатовская АЭС, я думаю, это всего лишь остается Почему мы пока молчим, выжидаем, ничего не объявляем? Зеленский как э, воду рот набрал. Мы ждем, что наши ребята, осталось буквально 15-20 километров до Курчатовской, что мы ее возьмем. Понимаете, в чем дело? Ну и самое главное, что мы еще будем бомбить скоро Москву, дорогие друзья. Вам презентация от Ладороса. Все, да? что касается, значит значит, Урала туда будут летать наши дальнобойные Нептуны. Будем бомбить все и вся подряд. И Крым будет полностью уничтожен этой осенью. Все абсолютно. Сейчас, видите, Черноморского флота не стало полная демилитаризация. Крыма произойдет еще и осенью. Это. Особенно в октябре месяце там не останется ни одного склада. Не с 300, не с 400. Полностью. Еще не, и апофеозом всего будет уничтожение Крымского моста. Мне все время спрашивают, Почему на... нет, у нас нет Владроса, не взорван до сих пор мост? Я говорю, сначала нам мешали и всякие, но Соливана теперь уже нет, он слился. Видите, у него даже фамилия такая. Слился Иван, понимаете, Соливан. Теперь у нас наконец-таки, дорогие друзья, нам развязали руки, мы теперь можем делать все, что мы хочем. Ну и самое главное, сейчас будет снят самый последний запрет, пока нам Байден не разрешает бить по Москве. Как только будет отмашка, значит, что мы теперь можем бить по Москве, главное, по Рублевке, дорогие друзья, главное, что мы можем уничтожить двойника Владимира Путина, чтобы он не, не, не замыливал нам глаза. Кстати, там появился какой-то новый, абсолютно свеженький Владимир Путин. Вот тот, который вот дергался, прям совсем он похож на настоящего Путина. Вот такая, метался вот, вот так. Ну, единственное, что-то живот вырос вот у него. И худенькие ножки, да? Да, тоненькие ножки и вот какой-то живот, какой-то другой Путин, понимаете. Потому что, ну, что-то совсем какая-то другая ситуация. Ну, верить в то, что настоящий Путин будет со всеми обниматься в аэропорту, когда будут встречать э, этого убийцу Красникова, да, пожимать руку, когда любой яд через рукопожатие можно передать, понимаете, в чем дело. Либо бояться коронавируса, кстати, сейчас... Новая, новый штамп коронавируса идет по всей Украине, дорогие друзья. Так что, э, мойте руки после каждого выхода на улицу, э, значит ни с кем особо не целуйтесь, хотел сказать. То есть, такая сложная стадия. Кстати, вот все удивляются, почему столько болезней сейчас в августе месяце, когда жара вроде бы, да, и вот... Новый штамм коронавируса появился, поэтому тут как, как, бы вот такая вот ситуация. Но, тем не менее, нас ждет, ожидает очень благословенная осень, и в октябре месяце станет абсолютно понятно, что Украина может идти на переговоры с позиции силы. Я всегда вам говорил, что важным будет именно октябрь месяц, там он будет поворотным. А с позиции силы, дорогие, мы можем выйти, дорогие друзья, выйти только лишь так, что у нас будет захва захвачены куски Белгородской области, Курской области. Ну и мы сделаем так, что Крым станет, ну, на него невозможно будет ни въехать, ни заехать никому. Только я не знаю, как они могут там по воздуху только передвигаться будет. Не будет никаких возможностей ни въехать в Крым, ни уехать. Полностью демилитаризация произойдет, после чего мы, конечно, можем пойти. На мирні переговори з позиції сили Владе, але Путін заявив, що за такий вчинок Києву прийдеться не переливки. І яка буде, який буде зворотній удар від Росії? Чи буде він? Ну, дорогі друзі, ну пускай пускай стрілять. Я навіть ось зараз ми з вами говоримо, я знаю, що вже міги в воздухі, зараз вони починають знову обстрілювати щось, намагатися Вот. Да, ну, слушайте, ну, сколько они уже там, они пытались нас уничтожить, а Бориса нам они уничтожили. Ну, это максимум, на что они способны. Слушайте, ну, снесут еще пару жилых домов у нас. Но мы выиграем, мы отстоим свою э, значит, страну, мы отстаем, отстоим свою государственность, и мы войдем туда, куда мы хотим войти. а Это, прежде всего, Евросоюз и НАТО, дорогие друзья. И никто нам уже не сможет сказать и вообще сделать так, чтобы мы туда не, не войдем и запретить нам это. Наша главная задача отстоять нашу Украину, нашу матинку Украину. Только при одном условии мы останемся, значит, вильными. Если мы войдем в этот Союз, да, Евросоюз, Союз НАТО, Союз демократических стран, где правительство меняется каждые, я хотел сказать, четыре года. Лучше, понимаете, слишком много пять лет для президента. Я вот считаю, что надо изменить закон, и как в Америке, и как на Олимпиаде раз в четыре года происходили перевыборы, либо Олимпийские игры. Вот мне кажется, пять лет это слишком много для президента даже. Я вообще считаю, что у украинского президента не имеет быть возможности быть двух сроков подряд. Потому что первый срок президент еще как-то старается, а на второй срок он избирается, потому что там идет абсолютнейшая коррупция, понимаете. Нет нормальности на втором сроке президента. Поэтому нужно сделать такой закон в Верховной Раде. Президент избирается только на один срок, на 4 года также избирается Верховная Рада. Вот. Потому что слишком много, там 5 лет ждать, вот, когда это вот, что-то, вот, я бы все поменял. бы. Дорогі друзі, ну я в політику ні пайду, але з делать? такими знаннями і з такими точними вимірами в астрології, як вмієте це ви. Ви знаєте, я би може вам і рекомендувала все таки піти. І ви би там точно розказали всім, коли підписувати договори, коли наступати, коли обирати, коли робити вибори. Я думаю, що тоді би країна процвітала би от так в лічені місяці просто. Да, но все вот законы, которые будут в, это, в августе приняты, вот сейчас приняли, да, они все потом будут, дорогие друзья, пересмотрены. Потому что ни один нормальный закон не пройдет, либо он не будет пересмотрен в дальнейшем, если он на ретроградном Меркурии будет сделан. Понимаете, дорогие друзья? Поэтому а. там депутаты хотят что-то там себе повысить пенсию, но, mm -hmm. друзья, не получится у них повысить. Сібі пенсію, навіть якщо він такий закон придумає. Ой, такі знаєте, втомилися. Втомилися дуже сильно. Влади, а от ще хочеться повернутися до Путіна верніш, до його двійника. А чи наважиться він поїхати на інаугурацію в Мексику? Ой, дорогі друзі. Зараз, можливо, я прям харарний питання задав. Я от, кстати, на харарний, питання відповідаю. делаю синастры взаимоотношений между мужчиной и женщиной, насколько вы подходите. Вот такая вот случилась сейчас ситуация. Одному человеку сделал, он имеет жену, двоих детей, но любовь его жизни другая девушка, женщина. так легли звезды, и вот все равно, хоть ты не хочешь, да, хоть тебя будет проклинать, а поклыкание звезд вот такое, да? Вот. Поэтому, конечно же, я это все делаю. Ссылочка под описанием этого видео. Всегда... Заходите на мой сайт Латроскум и заказывайте у меня тайной карты или, например, харары. Конкретный важный вопрос по харару всегда можно ответить, да. И вот сейчас действительно, значит, еще раз повторите вопрос, и я вот уже тогда. Точно... А, чи поедет российский диктатор на инаугурацию в Мексику? Чи наважится? Да, поедет человек верхом лошади в поле. Такой символ, витя. Це гораздо навіче іноді падає, чим та Хотя Хоча тоже обязательно теж вот Татьяны Татьяни обязательно. Це обов'язково. Це обов'язково. Влади да. надзвичайно вдячні, що як завжди ділитесь такими влучними прогнозами. У кого є якась, хоч маленький сумнів, чи недовіра, передивіться, будь ласка, випуски, ясно бачу з Владом Росом передбачення з яких вже здійснилися і ось уже зараз відбуваються. Тож не довіряти владу росу, я не бачу жодного, ем, жодної причини, я не бачу не довіряти. А навпаки, рекомендую прислуховуватися до усіх прогнозів влада роса. Дякую, владе. Да, і вподобайки. Лайки, равліки, дорогие друзі. Будь прекрасны. Обов'язково. І до нових зустрічей на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай.